Вы удивитесь. Кыргызская история хранится не только в наших горах. Часть ее за стеклом европейских музеев. В XIX веке, когда Центральную Азию активно изучали экспедиции, предметы кыргызского быта, оружие и одежда начали вывозить в научные коллекции. В Санкт-Петербурге в Российский этнографический музей сохраняются кыргызские камзолы, головные уборы, украшения, элементы юрты и конского снаряжения. Это одни из самых крупных фондов по нашему народу за пределами Кыргызстана. В Кунсткамере можно увидеть старые фотографии кыргызов конца XIX века, материалы этнографических экспедиций и предметы кочевой культуры. В Лондоне, в British Museum, хранятся артефакты народов Центральной Азии, в том числе предметы, относящиеся к тюркским кочевникам, среди которых и кыргызские материалы. В Берлине, в Museum für Asiatische Kunst, есть коллекции, посвященные культурам степи и Великого Шелкового пути. А в Париже, в Мюзе Гиме, представлены материалы по истории Центральной Азии, где также отражены кочевые традиции. Интересный факт. В большинстве случаев кыргызские экспонаты не выделены отдельным залом. Они проходят под названием «Тюркские народы» или «Кочевые культуры Центральной Азии». То есть наша история есть, но не всегда подписана нашим именем. И вопрос остается открытым. Должны ли эти предметы возвращаться домой? Или важнее, чтобы мир знал о кыргызах через крупнейшие музеи Европы?